Инструкция по устранению скрипа механизма аккордеон в процессе эксплуатации дивана. Для устранения скрипа дивана необходимо выявить места скрипа и произвести их смазку. Для смазки можно использовать смазку ВД-40 и силиконовые бесцветные спрей-смазки многофункционального назначения. Для удаления излишков смазки используйте впитывающую бумагу. Для точности воздействия установите удлинительную трубочку. Защитите пол от попадания смазки. Приведите диван в положение кровать. Определите места скрипа путем нажимания на диван в разных местах: изголовье, место верхнего и нижнего сгибов дивана, сиденье дивана. Аккуратно открепите контактную ленту по периметру чехла, начиная с изголовья. Затем боковые стороны и в конце приподнимите сиденье и открепите липучку под сиденьем. Приподнимите сиденье дивана, зафиксируйте данное положение, разъедините контактные ленты. Снимите чехол. Аккуратно разъедините контактные ленты, фиксирующие матрас к дивану. Снимите матрас с дивана. Если скрип выявлен в изголовье дивана, приведите механизм в положение диван, смажьте поверхности втулки, концы пружин и потертости на поверхности рамы, где были зацеплены пружины. Избегайте попадания смазки на ламели и на незащищенное напольное покрытие. В случае попадания хорошо промокните бумагой. Если скрип выявлен в центральной зоне дивана, смазываем концы центральной пружины, подтянуть крепление. Смазываем поверхность отбойников. Приведите механизм в положение диван и смажьте поверхность отбойников, расположенных на нижней стороне рамы, в местах соприкосновения с рамой. Смазываем подвижные соединения петель. Подтягиваем крепление. Если скрип выявлен в зоне сидения дивана, скрип в замке устраняется смазкой в 4 точках на поверхности крючка по следам движения пружины. Отверстие на собачке, где зацепляется пружина замка и пружина. Убедитесь, что смазка попала не просто в отверстие, а именно под крючок пружины. Нанося смазку, немного оттяните пружину. Заклепка, на которой вращается собачка замка. Нанесите смазку на ось заклепки. Двиньте собачку до упора в другую сторону. Нанесите смазку повторно. Смазываем места установки всех 4 ножек без войлочного демпфера. Подтягиваем крепление ножек. Под ножки можно установить войлочные демпферы. Внимание! Для профилактики возникновения скрипа в других местах необходимо смазать все показанные в ролике места и подтянуть крепление подлокотников. Обращайте внимание на места с потертой краской. Обязательно смажьте их. Несколько раз сложите и разложите механизм для лучшего распределения смазки. Удалите излишнюю смазку сначала бумажными салфетками, затем мягкой тканью. Проверьте отсутствие скрипа. Если он не устранен, подтяните гайки всех соединений в механизме и каркасе дивана. Установите матрас на диване, выровняв переднюю сторону по планке. Закрепите контактные ленты. Внимание! Боковая контактная лента должна быть закреплена за центральную часть механизма трансформации. Аккуратно разложите чехол, проденьте липучки в отверстие матраса, закрепите чехол за центральную часть механизма трансформации. Расправьте чехол и закрепите контактные ленты по периметру.